Александр, добрый день. Меня, наверное, как и вас, как и всех граждан нашей страны, всколыхнуло вот это вот объявление о том, что мавзолей Ленина закрывают на 2 года. И откроют его в 27 году. Закроют на ремонт, реконструкцию. Я согласна, в общем-то, что все у нас ветшает, и в своей квартире мы периодически делаем ремонты. Но вся беда в том, что лично меня насторожило вот эти вот опросы, которые размещались на всевозможных каналах, каких-то сайтах, людей абсолютно разных взглядов, начиная от царебожников и заканчивая людей, я считаю, прогрессивных, которые стремятся к социализму. Нет ли такого у вас, Александр, ощущения, что это какой-то подталкивание общественного мнения о необходимости Ленина захоронить? Если хотят стереть память о нем, то это вообще, я считаю, кощунство. Стереть память о человеке, который создал величайшую, я считаю, страну, величайшую страну, с которой, в общем-то, считались все на международной арене, без мнения которой не проводилось ничего в этом мире. Страну, которая большинству помогала, большинству стран. А теперь что мы делаем? Я, честно говоря, очень надеялась, что к 80-летию Победы не будут драпировать мавзолей. Все-таки 80 лет. Но, к сожалению, этого не случилось. Сторонники Николая Николаевича Платошкина собирали подписи против драпировки мавзолея. А депутат Госдумы Глазкова Анжелика Егоровна от фракции КПРФ писала обращение, отсылала все собранные подписи, в том числе и президенту нашей страны. И надо же потратить времени, деньги, вот это вот на какую-то немыслимую, я считаю, какую-то конструкцию, которую возвели. А между прочим, те люди, которые вот отдавали эти указы, или которые вот направляют общественное мнение, они все выходцы из той страны, которую создал Ленин. Все выходцы. Как бы напоминать, а может быть и стоит напомнить лишний раз, что именно по Красной площади, мимо мавзолея Ленина, уходили 7 ноября 1941 года наши добровольцы защищать Москву. И многие из них потом не вернулись. Вот в память о них, неужели нельзя вот это прекратить, вот это все безобразие? А 24 июня 1945 года именно к мавзолею наши герои войны, наши офицеры советские, солдаты, офицеры, матросы, они кидали вот эти штандарты и знамена вот этой гитлеровской армии, которая несла просто вот уничтожение всего человечества, я считаю. И они как будто бы отчитывались Ленину, что Владимир Ильич, мы отстояли, мы защитили нашу страну, социалистическую родину. Теперь идет какое-то повсеместное наступление на нашу историю. Ведь мы же со всех трибун, вот СМИ, все СМИ говорят, нельзя переписывать историю. А мы что делаем? Ведь именно со сноса памятников Ленина, перечеркивание памяти об этом, и началось все на Украине. И то, что сейчас привело к трагедии 2 народов, украинского и нашего, граждан нашей страны. Потому что как у нас страна многонациональная, так и та страна многонациональная. И жили мы всегда в мире и согласии. И именно с искажения истории началась вот это вся непонятное противостояние. Вот в ЦИОН, я тоже это увидела сегодня, разместил опрос. Вернее, не опрос, а результаты своего опроса, что 57% жителей нашей страны хотят, чтобы Ленина захоронили. Но, правда, я по результатам опроса не поняла, а сколько человек-то было, респондентов, какой они возраст, где и когда их опрашивали. Вот меня лично никто не спрашивал. Все это перечеркивает вот этот весь опрос ЦИОМ, перечеркивает вот эти многокилометровые очереди, стоящие сейчас на Красной площади. Люди с утра, с раннего утра и до позднего вечера стоят, чтобы увидеть Ленина. У меня такое ощущение, что они просто боятся, что его вынесут оттуда, и они никогда его больше не увидят. И фотографии потом все уничтожат. Мы же помним, что происходило в Ревде, когда даже без опроса
Просто под шумок ночью взяли и снесли памятник Ленина якобы на реконструкцию. Печально все это, Александр. Ни к чему хорошему это не приведет.